Китайцы меня очередной раз удивили. Смотрите. Здорово, ребят. Очередной раз меня удивили китайцы. Купил я вот такую вот штуку от Храба. Как она выглядит? Я, конечно, очень сильно сомневался перед покупкой, но все-таки решил купить. Она вставляется в нос. Здесь такие магнитики. Что самое интересное, посмотрев отзывы на сайте Алиэкспресс, там, почти 5 звезд. И когда читаешь отзывы, в отзывах пишут: доставка отлично, получил, все, спасибо, как протестировать пишусь. То есть реальных отзывов о товаре нету. Там отзывы только о доставке, как они получили, доставили, как они рады вот этому девайсу. Вот. На самом деле я сегодня поспал с этими антихраповыми штучками. Я включил диктофон на телефоне и был утром неприятно удивлен. Я храплю так сильно, что у меня жена закрывается двумя дверями. Да. И получается, что независимо, как у меня голова лежит, храп происходит не потому, что там нос не дышит. То есть воздух через нос проходит отлично. То есть эта штука, она как бы вставляется в нос, чтобы типа воздух через нос проходил. Я так понял. Смотрите. Вот таким вот образом я храплю, хотя нос отлично дышит. В общем, в комплекте идет 4 вот таких вот футляра с этими штуками. Вот, она отсюда достается, вставляется в нос. Вот так вот вставляется. И типа того спишь. Но дискомфортно я никакого не почувствовал, что у меня что-то в носу есть. Но тем не менее я храпел и под утро, и вечером. Сейчас вам покажу храп, который у меня был. В общем, полная херня на самом деле. Китайцы меня очередной раз удивили. Вот, удивили тем, что как люди ведутся на их вот эту вот продукцию, то, что они придумывают. То есть они взяли, придумали такую вещь, которая не работает, но людям охота купить и попробовать, а вдруг повезет. Давайте я вам покажу запись с диктофона. Кстати, сейчас вы видели запись на телефон и через этот вот микрофон беспроводной, который был у меня в прошлом видео. Кому интересно, посмотрите, вот такой вот микрофончик. Вот это вот уже пошел храп. Видите? И еще какой храп. То есть храп никуда не исчез, как было, так и есть. Я знал, что это не поможет, просто решил проверить, как и многие, наверное, другие покупатели. Только мне непонятно, почему вы оставляете положительный отзыв. Я вот сегодня оставил отзыв 1 звезду, написал, что это не помогает. Надо оставлять отзыв реально предмету, товару, который покупаете, а не за доставку, что вы рады получили. Вот так вот выглядит карточка товара. Видите, здесь 4,6 балла за отзывов. Купили 3700 раз и 4,6 типа людям понравилось. А что понравилось? Если вы посмотрите, что им понравилась доставка. Вот здесь вот показано видео, как вставлять ее в нос. Вот человек вставил, показывает, что она там вот ему очень приятно. Она не мешает, якобы, да, там сейчас ее подвигает туда-сюда пальцем. Вот. Итак, давайте посмотрим ради интересно, что люди пишут в отзывах. Заказ получил примерно через месяц, небольшим. Упакован хорошо, все приехало, целое качество норм. Что не могу сказать по эффективности, жизнь покажет. И все отзывы вот такого рода. Ну вот один написал, что жена больше не беспокоится за моего храпа. В общем, ребят, полная дичь, денег своих не стоит, можете не тратить деньги на всякую вот такую ерунду. Я купил и записал отзыв об этих штуках, чтобы вы просто знали, что это полная хрень. Китайцам что-то надо продавать, вот они придумывают и продают вам то, что не работает. Смотрите, как вот она выглядит еще раз. Здесь магнитики, они реально чувствуются, что примагничивается. Вот. Ну вот, ребят, собственно, такая вот дичь.
Дичь, настоящая дичь от китайцев, которые решили вас, как обычно, обмануть, чтобы вы купили попробовать. У китайцев много чего не работает. Вот. Если хотели купить, было сомнение, не покупайте, не рекомендую. Ссылочки в описании на это не будет. Все, у меня все. Спасибо, пока.